выполняем деление волос на зоны. Выделяем теменную зону и закалываем. Остальные волосы делим на две части и с левой стороны выполняем накрутку на утюг. Краевые линии роста волос отделяем диагональю в середине затылочной зоны. Остальные волосы собираем в пучок на макушке. Краевую линию справа фиксируем лаком и подтягиваем к основанию пучка и фиксируем невидимкой. С левой стороны краевую линию роста волос закалываем аналогично. Пучок слегка тупируем и фиксируем лаком. В середине пучка волосы фиксируем резинкой для будущего валика. Формируем валик и подкалываем шпилькой у основания пучка. На теменной зоне выполняем накрутку на утюг.
оставшиеся пряди на макушке подкручиваем. Плетем свободную косу, растягиваем ее и подкалываем к основанию валика. Волосы на теменной зоне расчесываем вперед, проплетаем методом колосок и частично оставляем пряди. Косу слегка растягиваем, делаем ее воздушной, поднимаем вверх и подкалываем у основания валика. Формируем локоны и фиксируем лаком.